Привет, ребята, это Евгеника Малинка. Как вы знаете, через 5 дней Новый год. Я пожелала где-то 5 подарков. Я уже забыла, какие. И я вам хочу показать мою новую шапочку. Недавно я все что купила. Это правда. Горькая правда. Сейчас я один. Наверное, у всех такие есть. Кошечка. Если вам нравится, ставьте лайк. Если нет, дизлайк. Но я не люблю дизлайки. Даже если вам не нравится, поставьте лайк. Пойдете. Я здесь милашка. Так, моя собака кушает свой любимый корм. И у нее день рождения 2 котика 22 декабря. Да. А у меня день рождения 29 апреля. Так что 1 апреля день шуток. Знаю, сегодня апрель, но я должна пошутить. В мой день апрель. Так что я не смогу пошутить. У меня есть новый чехол. Если вы вам раздену. Ладно, я лучше не буду в следующей серии. Кстати, сегодня 25. А 25 плюс 5 равно 30. Значит, подожди. Да. Так что скоро будет Новый год. И мы будем рады скачать его. Конечно, я вам хочу кое-что показать. Подождите секундочку. Ну, терпение трусов перетру, так что подождите. У меня есть, короче, Машка. Машка-Дашка. Мне имя Маша не нравится. У меня есть лучшая подруга, ее зовут Маша. Но не тот, кем вы думаете, не вы, а другой совсем на площадке. Смотрите. Единорог, который везет Санта-Клауса. Если честно, я хочу сказать, что 23-го у нас был утренник, было очень круто. Так что пока.